Меня зовут Павел, и я приветствую вас на канале Каминмастер. Сейчас вы посмотрите вторую часть, скажем так, про разводку воздуха от печей. Ну и каминов тоже это касается. Во второй части сейчас я вам, скажем так, дам скорее теоретические какие-то основы, то есть меры безопасности, как правильно рассчитать разводку, какой эффект от нее будет, экономический, по мощности. То есть это в первую очередь для тех, кому любопытна вообще эта тема, и те, кто хотят, может быть, даже монтажники и так далее, правильно посчитать систему, чтобы хотя бы в голове у вас были какие-то основы, понимали, как это все работает. Как сделать какие-то заменители, то есть, может быть, какая-то более сложная система вам слишком дорого обходится, но для печи можно упростить и сэкономить. Во второй части видео там как бы я этот момент рассмотрю. Для тех же, кто хочет в общем только увидеть, как она выглядит визуально, как работает, какие температуры, вы можете сейчас переключиться на первую часть и посмотреть вживую. Я на чердаке сделал эту съемку, показал, как выглядит сама система, какие температуры и так далее. Но я рекомендую смотреть обе части одна за другой, и у вас, я думаю, уже вопросов по разводке воздуха никаких не будет. Ну, рассмотрим, значит так, теоретические аспекты устройства системы разводки воздуха по дому. В принципе, многие знают, что от камина можно делать воздушную разводку. Про это многие слышали. Более того, воздухом отапливаются многие дома, например, Северная Америка, США, Канада. Там очень распространено воздушное отопление. Вот. И, соответственно, источником энергии может быть любой прибор, который нагревает воздух. Систему, которую я опишу, она, в принципе, универсальна. Она касается и каминов, и печей, и любых других нагревательных приборов. Но все-таки акцент я сделаю на то, что это отопление печью, потому что практически эта часть никак нигде не освещена. То есть многие люди даже не знают, что можно от печи, отдельно стоящей, перебрасывать часть теплого воздуха принудительным путем, а мы рассмотрим принудительную систему, в какие-то смежные или удаленные помещения. Пусть вас не пугает сзади на доске обилие цифр, я постараюсь вам это максимально просто донести, настолько, насколько возможно, то есть минимально касаясь каких-то физических и математических выкладок, скажем так, на пальцах. Но какие-то цифры все-таки понадобятся, если вы хотите иметь понимание, как это работает, и уметь хотя бы минимально рассчитывать эффективность таких систем. Напомню, в первой части видео вы видели, как работает система, то есть температуры, которые были достигнуты. Источником нагрева была печь Довре 760 ВД, это одна из лучших и мощнейших печей в линейке производителя Довре. И, на мой взгляд, для системы именно разводки, по достаточно большим помещениям, это может быть один из лучших вариантов, который можно для себя найти. Значит, здесь я схематично изобразил такого рода систему, то есть что она из себя представляет физически. То есть вот внизу у нас, на схеме внизу, а это у нас потолок фактически, расположен элемент, который забирает воздух. Этот элемент всегда надо располагать в точке с самой высокой температурой. Чаще всего эта точка непосредственно над печью, на потолке. Мы забираем горячий воздух. На видео вы видели, что температура была порядка 45 градусов, достигнута мною под потолком, без всяких проблем, на довольно большой высоте. Естественно, для каких-то частных условий у вас в доме температура может быть другая, но смело можете эту цифру брать за основу. Далее воздух засасывается вентилятором. У меня стоит специальный каминный вентилятор, мы этого сейчас коснемся. Далее из вентилятора воздух поступает, в моем случае, на тройник и разводится в две точки оконечные, то есть отсюда мы получаем выходящий воздух. Мы видели, что выходящий воздух в моем конкретном случае был 35 градусов, то есть 10 градусов мы где-то теряем на теплопотерях, 35 градусов. В то время как в помещении, грубо, здесь все цифры округлены, естественно, порядка 20 градусов мы спокойно поддерживали температуру. Значит, коснемся теперь от устройства, перейдем так кратенько к теории. Не вдаваясь в подробности, скажем, несложно найти эту информацию. Для нагрева 1 кубического метра воздуха в среднем надо 1200 джоулей энергии.
Цифра, ну, для таких, скажем так, адептов физики, они меня смогут подловить, сказать, что это не всегда так. Да, действительно, плотность воздуха, например, очень сильно зависит, здесь мы про объем говорим, плотность воздуха зависит очень сильно от температуры, то есть холодный воздух более плотный, нагретый воздух менее плотный. И вот эта цифра может существенно меняться вплоть, там, наверное, процентов до 10-15, ну, в диапазоне температур, которыми мы сейчас оперируем. Поэтому эта усредненная цифра более чем достаточная для нашей точности. Мы говорим о том, что 1200 джоулей нам надо потратить, чтобы нагреть 1 кубический метр воздуха на 1 градус Цельсия. Но такие единицы нам не нужны. Напоминаю, что джоуль это по сути ватт в секунду. Соответственно, мы можем перевести в привычные нам ватты, киловатты, часы и так далее все это. То есть, поделив на количество секунд в часе, мы получим цифру 0,33 там, в периоде ватт в час. Нам надо энергии, чтобы нагреть на 1 градус Цельсия 1 кубический метр воздуха. Что нам это дает в принципе? То есть, вот я составил для вас табличку упрощенную. Здесь даны какие-то основные параметры. Что вот здесь идут кубические метры. Большинство вентиляторов, бытовых, профессиональных, которые применяются для разводок воздуха, их производительность лежит вот в этом диапазоне 100, 300, там 600. Причем 600-800 кубических метров в час это пиковая производительность самых мощных моделей каминных профессиональных вентиляторов. А, например, 100 метров кубических это может быть какой-то бытовой вентилятор или объем воздуха, выходящий в одну точку. То есть, например, у вас 3 точки, вентилятор полезный объем выдает 300 метров кубических, в каждую точку поступает по 100 метров кубических. Здесь дельта температуры, перепад, потому что отдаваемая энергия зависит от разности температур в помещении, температура, которая есть в помещении, и температура, воздуха, которую мы подаем в помещении. У нас это было 15 градусов. Напоминаю, 35 выходило по тепловизору, 45 у нас входило. Соответственно, 10 мы теряли. 35 минус 20 это было в помещении, это подавали. То есть с вот этим объемом каким-то воздуха мы подавали разницу в 15 градусов. На всякий случай это то есть реальная для печи, для конкретно моей, причем это и для многих, эту цифру можно брать за основу. Например, для каминов, там где разводка концентрирована и воздух забирается из короба, перепад температуры может быть 45, то есть мы по сути 65 будем вот отсюда получать, 20 будет в помещении. К примеру, цифры опять же меняются, потому что это такие условные, нам же надо от чего-то оттолкнуться. Что получается? По сути говоря, если вот эту величину ориентировочно мы умножаем на перепад температуры и умножаем на объем воздуха, который мы подаем, мы получаем количество, мощность, скажем так, или если ватт в час, это энергия, которая необходима для нагрева. То есть, например, чтобы нагреть 100 кубических метров воздуха, это комната, грубо 40 квадратных метров, 35-40 квадратных метров. На 15 градусов Цельсия именно нагреть воздух в комнате, нам потребуется всего-то 500 ватт. Соответственно, ватт в час энергии или какой-то тепловентилятор электрический, например, который 500 ватт имеет мощность и работает 1 час. Вот и все. То есть, по сути, мизер. Нам надо совсем мало. Тогда удивитесь вы, почему в реальности ситуация немножко хуже. Надо еще помнить, что нагрев самого воздуха – это одно. Мы нагрели воздух, нам тепло. Но при этом, если помещение было до этого очень холодное, там при 0 градусов, например, у нас холодные стены, холодный пол. То есть эти элементы, воздух передает им тепло и охлаждается. Происходят постоянные теплопотери. Через какие-то щели в окнах, в дверях, через вентиляцию уходит часть теплого воздуха. И реальные теплопотери такого помещения, 40 квадратных метров, 100 кубических метров объемом, может лежать в диапазоне от 1 до 4 киловатт-часов. То есть нам надо, грубо, каждый час подавать вот такую мощность от 1 до 4, чтобы компенсировать уход тепла на улицу. Поэтому вот это только для нагрева воздуха. Но нам сейчас надо выяснить, по сути, для чего эти цифры, чтобы понять, сколько мы получаем вот отсюда тепла, энергии. Вот, например, если
в маленькой спальне у меня клапан отрегулирован на подачу 100 кубических метров в час, и печь работает в тех условиях, как мы сняли на видео, то я 500 ватт в час буду подавать в эту комнату. Для небольшой комнаты, к слову, это, ну, там, спальня в 10-15 квадратов, это выше крыши. С другой стороны, из моего опыта, подача меньше 100 кубических метров в час в более-менее какое-то помещение, ну, такое жилое, ну, просто бессмысленно. С другой стороны, мы видим из этой таблицы максимально, что мы можем получить. Что бы мы ни делали, вентиляторов, которые могут на выходе выдать 600 кубических метров, это 800 вентилятор с такой относительно небольшой магистралью, вот. При перепаде 15 градусов, то есть, ну, представляете, на такой объем воздуха, эта и печь должна быть мощная, ну, вот Добрый, в частности, 760, например. Как она горит, вы можете на видео посмотреть, в каком режиме она должна работать, чтобы даже поднять, ну, температуру под потолком до 45 и на выходе дать вот эту разницу температур. Мы получим, например, условные 3 киловатта. То есть, по сути, это можно считать, что делая разводку воздуха от одной печи, каким-то вменяемым вентилятором, мы можем примерно от 500 ватт до 3 киловатт час энергии получать. И все. Скорее всего, что бы мы ни делали, ну, есть там, мы сейчас не будем касаться некоторых сложных мероприятий, там, отвода воздуха прямо от корпуса и так далее. Если этого всего не касаться, то вот это и есть условный такой достижимый диапазон мощности, которую мы можем отбирать от печи. Естественно, сама печь должна работать при большей мощности. Навряд ли вы отберете половину 3 киловатта от печи там, в 5 киловатт мощностью всего. Это нереально. Поэтому это обычно цифра, ну, в районе трети. Где-то, наверное, треть примерно мощности максимум можно отобрать. То есть, если печь работает на 9 киловатт, ну, мы, скорее всего, максимум сможем троечку отобрать в смежные. Это надо учитывать. Устанавливая печь, подбирая ее мощность и вообще, ну, понимая, сколько мы заберем. Ни при каких условиях, скорее всего, мы не сможем бросить в другие помещения больше вот этой мощности. Вообще говоря, этой мощности достаточно для плохо утепленного помещения, чтобы отопить, отвратительного даже помещения, отопить 30 квадратных метров дополнительно к тому помещению, где стоит печь. Вот. А если помещение хорошо теплоизолировано и там раза в 3-4 меньше, то мы можем отопить порядка там 100 квадратов этими 3 киловаттами без всяких проблем. Это как раз мой случай. У меня достаточно хорошо теплоизолирован дом, и мне хватит вот этой мощности, чтобы отопить оставшиеся комнаты, помимо залов 50 квадратных метров или примерно 150 кубических метров. Для камина у нас существенно производительность не меняется вентиляторов, но дельта температур может быть выше. И здесь, видите, цифры становятся 1,5–4,5–9. Но чудес не бывает. Скажем так, в средней какой-то ситуации снять больше 9 киловатт мощности куда-то в другое помещение невозможно. И вы должны понимать, что если вы поставили топку всего 8 киловатт, то, конечно, ни о каких 9 речь не идет. Она еле нагреет то помещение, где стоит, и вы еще сбросите там 1,5 куда-то. Мы говорим, какая-нибудь топка, ну, Добрый 2180, отопительная 80-сантиметровая топка здоровая. Есть видео, как она горит, там, к слову, я ссылочку дам, там очень четко видно, как работает система разводки, даже, по-моему, перепад температур я снял, то есть можно посмотреть. И вот с такой топкой, да, когда она работает в каком-то пиковом режиме от 14 там, до 18 киловатт, то с нее можно вот такие цифры перебросить в другое помещение. Если вам этих цифр мало, вы не обогреете этой топкой, ну, какие-то заданные вами помещения. То есть первый шаг ваш — определить теплопотери хотя бы приблизительно помещений, куда вы отдаете воздух, взять какие-то типовые дельты температур и понять, сколько воздуха вам надо туда подавать. И если все это сойдется в сумме с производительностью вентилятора, например, у меня вентилятор 600 кубических метров максимум может подавать, а эффективная у него меньшая производительность, то, пожалуйста, делайте разводку. То есть, по крайней мере, физически ее возможно сделать, и она выполнит задачу. Значит, касательно, коснемся теперь вентилятора. У меня специализированный вентилятор стоит, камин. Его особенность в том, что он достаточно хорошо преодолевает аэродинамическое сопротивление вот этих труб. Вот.
Он достаточно малошумный, ну 40 дБ, по-моему, в районе этого. Это, чтобы вы понимали, на уровне, ну, между таким, ну, не так, как я сейчас, чуть тише, как я разговариваю, то есть такой, ну, тихий шелест. На видео я где-то записал. В принципе, если он вынесен из жилого помещения, то шум от него чисто воздух, вот, как дует из воздуховодов, такой легкий шум. Спать при нем вполне возможно и даже нужно. Значит, что с этим вентилятором? Я вкратце объяснил, как он работает. Мы подаем сюда, он засасывает, точнее, воздух при какой-то температуре. Далее он передает ее сюда. Для печи камина больше никаких особенностей нет. Если бы это был камин, то существует еще защита в нем, то есть байпас, специальный клапан, вот, камера, точнее, смесительная. Если воздух, температура подающего воздуха превышает 90, у камина она может достигать даже 250, ну это уже край, конечно, 90, то чтобы вентилятор сам не разрушилась вся конструкция и не были повреждены воздуховоды, а максимально он рассчитан на 150 градусов, почти все вентиляторы, происходит подмешивание холодного воздуха. Клапан с такой биметаллической пружиной наклоняется и начинает подсасывать в систему холодный воздух. Соответственно, температура там, например, со 150 опять падает на 90. Ну и уже здесь ниже, там 65-70 на выходе. Ситуация, когда отказала система, что угодно, электроснабжение отключено, он сгорел, там, забит, ну то есть произошла какая-то аварийная ситуация. Тогда этот клапан точно так же при нагреве открывается, только так как вентилятор не работает, уже подсасывание воздуха не происходит. И клапан служит для выброса горячего воздуха, то есть сюда уже ничего не идет, а он просто выбрасывается в этот патрубок. Этот патрубок обязательно располагает так, чтобы он был не очень длинный, то есть минимальное сопротивление создавал, потому что здесь естественный процесс без работы вентилятора. Соответственно, он там, ну, метр длины. Либо его в какое-то помещение выкидывают, где, собственно, и стоит сам прибор, либо в какое-то смежное, которое наиболее важно для обогрева. Ну, если вот все отключилось, чтобы оно отапливалось за счет вот этого естественного воздуха. Патрубок обычно метр, коротенький. Значит, вот как устроен этот вентилятор. Еще одна особенность. Это его производительность. То есть вот так выглядят эти графики. В любом вентиляторе существуют вот такие паспорта, вы их можете без проблем найти, для вентилятора они всегда есть. Там указан график зависимости производительности вентилятора от давления. Ну, давление в данном случае сопротивление аэродинамического всех вот этих вот патрубок, тройников, анимостатов и так далее. График вот такой, как вы увидели. Что он означает? Я вот расписал его. Например, ну там нулевое сопротивление нет, изначально вентилятор создает какое-то уже сопротивление за счет наличия там фильтра у него, например. Вот если мы соберем какую-то обязательную систему, входящий патрубок, здесь стоит фильтр, который надо очищать, я на это обращал внимание, выходной там какой-то тройник, то уже есть какое-то сопротивление, условное там 100 паскаль. И вот при этом сопротивлении вентилятор имеет производительность, указанную в паспорте, 600 кубических метров в час. Соответственно, он как бы должен максимально там 3 киловатта вам отдавать. Но это не так. Если мы посчитаем сопротивление всех этих вещей, мы получим какую-то цифру. У меня, например, получилось там 300 кубических метров в час на выходе, если все вот это перекрыть, на выходе вот этого конечного устройства. У меня, по сути, по графику получается, что сопротивление всей системы где-то в районе 80 паскаль. И тогда с 600 падает до 300 производительность. Я вам скажу больше. Если сопротивление всей системы достигнет 100 паскаль, сопротивление можно определить по специальным графикам, я этого коснусь, то у меня будет 0. То есть у меня просто вентилятор будет гудеть, расходовать электроэнергию, но на выходе эффект будет нулевой. Там просто какой-то вот еле-еле как вот так дунуть минимальный поток воздуха. Это надо помнить, когда вы устраиваете какого-то ужасного паука здесь со 100 выходами, с клапанами, с шумогасителями, черт знает что, за какие-то ужасные деньги, и на финише выясняете, что у вас 0. Нет у вас никакого теплого воздуха. Вот. Значит, по вентилятору, я думаю, вопросы исчерпаны. Единственное, еще управление коснусь. У камина здесь обычно стоит автоматический регулятор, когда горячий воздух поднимается в вентилятор, он, ну там такая вращающаяся ручка, например, мы 50 градусов выставляем, нагрелся,
до 50 воздух, включился каминный вентилятор и пошел работать. Потом на 50 он опять выключился. Я применил более продвинутую систему, потому что для печи эта система не очень годна, так как воздух от печи плохо заходит в этот вот подводящий патрубок. Я опустил сюда термостат. Ну, по сути, термопара, там правильнее назвать, и выведено на реле. То есть я запрограммировал так, что как только у меня под потолком образуется 30 градусов, вентилятор включается, потому что в обычных условиях 30 под потолком не будет у меня. Он включается и начинает работать, перебрасывать воздух. Затем, когда температура падает до 25, то есть пошло явное остывание, он выключается, уж и нет смысла перекачивать просто воздух между помещениями. Ну, визуально это, например, вот я могу вам показать. Вот такое вот реле на Алиэкспрессе их валом продается. Они есть через интернет управляемые, по Wi-Fi, пультами, там, черт знает как. Ну и, соответственно, датчик температуры длинный, потому что реле стоит в одном месте, условно в доме, а датчик температуры через потолок, через кровлю, точнее через чердак проложен и опущен вот сюда в решеточку, чтобы засекать температуру. Вот как регулируется эта система. Значит, дальше коснемся оконечных устройств. Ну, в данном случае забор воздуха и выход. Основное требование к этим устройствам – это хорошая производительность, то есть они должны создавать низкое сопротивление. Идеально это просто вот кусок трубы. Вот. Все. Но это не эстетично. Ну, у вас на потолке такая дырка будет, отверстие, извините. Ну, хотя я считаю, что это как заборный, например, заборный патрубок – это вообще идеально. Просто вот такая вещь. Но по факту ставятся какие-то элементы. Это могут быть вот такие анимостаты, регулируемые. Они бывают приточные, вытяжные, универсальные. Это вы в литературе все найдете. То есть, регулируя выход этой тарелки, мы регулируем поток, который проходит через него. Его сопротивление, правильнее сказать. В идеале такие вещи применяются на выходных элементах. На входных вот здесь проще всего применить или просто вот так, или поставить какую-то, как у меня там на видео вы посмотрели наверняка уже, просто решеточка. Причем чем крупнее будет сетка в решетке, тем лучше. Нам надо до минимума снизить здесь сопротивление, чтобы максимальный объем воздуха проходил. Здесь на выходе нам важно регулировать. Потому что если мы поставим вот это прекрасно. Но одно но, оно нерегулируемое. То есть такую можно поставить в какое-то помещение, где вам не надо ничего регулировать. Например, вы по сути там какой-то гараж хотите отопить, и туда чем больше сбросите тепла, тем лучше. Вот. Если это жилое помещение, потолок, такого рода анимостаты устанавливаются. Они позволяют мало того, что регулировать вращением производительность свою, они еще распределяют воздух. То есть воздух как бы обтекает поверхность, создается такой широкий факел, то есть равномерно распределяется по помещению, нет какой-то струи или чего-то. Это и безопасно, и практично. Ну, могут быть применены какие-то решетки. Чаще всего регулируемые с жалюзи. Это не самый лучший вариант, такая дешевенькая решетка. Плюс здесь сетка, она создает значительное сопротивление. Ну, как говорят, уменьшает живое сечение решетки. То есть на самом деле, если сетку выдрать, то производительность вот этой решетки раза в 2 возрастет. Такие решетки есть, я снимал видео про решетки, посмотрите, я тоже дам ссылочку. Ventlab там производитель, например, у них есть жалюзи вот эти вот, во-первых, есть стационарные, есть регулируемые, они намного герметичнее, лучше, качественнее сделаны, чем здесь, вот, и отсутствует сетка. Эти решетки хороши, когда вам надо регулировать открыто-закрыто, ну, может быть, там уменьшить чуть-чуть поток, то есть, ну так, грубая регулировка нужна только. Они идеальны для установки, например, в пол, потому что анимостат в полу, вы за него просто цепляться будете. А решеточка за подлицо с полом прекрасно себя будет чувствовать и красиво выглядеть. Они хороши при установке в стену, например, у потолка, потому что анимостат будет частично воздух бросать на потолок, а там может какой-нибудь натяжной потолок быть, к примеру, или еще что-то. Вот. А решетка с жалюзи, вы можете ее повернуть так, чтобы жалюзи были повернуты вниз и, соответственно, сбрасывали поток в сторону пола, там, к примеру, или по направлению туда, куда вам надо. Вот эти все элементы могут использоваться как выходные элементы. Значит, касательно воздуховодов. Воздуховоды, ну, во-первых, основное еще требование ко всей этой системе, она должна быть выполнена из негорючих материалов. Это общее требование. Мы в конце разговора коснемся конкретно
печных, где там для печей есть некоторые упрощения. Можно, говоря русским языком, сэкономить деньги. Как сэкономить? Я вам в конце скажу. Значит, если ничего не экономить, то это все металлическое, скажем так. Все эти элементы выполнены из металла. Это касается воздуховодов. Воздуховоды могут быть какие-то там круглые формы, прямоугольные формы. Ну, как бы вариантов много на самом деле. Могут быть вот гибкие воздуховоды. Ну, здесь не изолированные, это просто воздуховод, например, там какой-то коротенький, где надо проложить там в бетонной стене, к примеру. Точно так же на него нанесена теплоизоляция, это всегда базальтовая вата, потому что есть еще воздуховоды горючие с различными вспененными там и пенопластом, и бог знает чем. Нет, это все должно быть не горючее. Это основное ключевое слово, требование, точнее, для системы разводки. Поэтому надо внимательно смотреть, что вы покупаете, а то можно купить и, в общем-то, все спалить в результате, а не нагреть. Или как минимум получить неприятный запах. При высокой температуре такие воздуховоды будут давать вам запах. Это особенно критично для камина, где температуры могут быть вот такие вот. Это уже пожароопасные температуры. При них могут воспламеняться древесины. Значит, что еще касается воздуховода? Подводящий воздуховод, диктуется его длина и расположение, по сути, расположением вот этого вентилятора, а он может быть как в отдельной какой-то камере. Внутри камина он не ставится, он немножко вынесен за пределы камина, ну хотя бы там под фальш-потолок. Но он где-то, у меня он на чердаке. К нему кратчайшим путем подводится основной весь воздух. И дальше разводка. Здесь все должно быть максимально плавно, никаких 90-градусных изгибов, ничего, они существенно увеличивают сопротивление. Ну, все просто, мы развели, подключили к конечным устройствам. Касательно сопротивления воздуховодов, опять вернемся ко мне. Вот, 300 кубов я получаю из 600 только, и, видимо, имеется у меня сопротивление в районе 80 паскаль. Из чего оно складывается? Это сопротивление тройника, там, колен каких-то, анимостатов и воздуховодов. Это все считается. Если, ну, как бы, все эти диаграммы сопротивления, они все есть у продавцов данного оборудования. Если, конечно, серьезный продавец, а не с рынка вы там непонятно что из-под полы покупаете, мы говорим про нормальное оборудование. Я даже вам разместил табличку, это касательно очень больного места, диаметр воздуховода. Все считают так. Ну как, у меня места мало, под потолком, надо не на чердаке, там места нет, я под потолком проложу, у меня там вообще нет места. Поэтому вот такой воздуховод, а еще в изоляции, он просто не пролезет. Ничего страшного, мы возьмем вот такой воздуховод. Ну какая разница, все равно сдует. Ну чуть быстрее поток воздуха. Так вот, сопротивление, то есть как бы потоку аэродинамическое, вот этого воздуховода зависит от скорости, то есть чем скорость выше, тем больше сопротивления. Ну там есть еще как бы зависимости, но в первую очередь от скорости потока, то есть объема прокачиваемого воздуха. И тут получается интересная штука. Представим, что мы сделали его из сотки, а сосед сделал, точнее мы из 150-ки выполнили, а сосед решил из сотки. А чего? Место сэкономил и деньги. И тут получается следующая ситуация. Вот маленький объем, например, 100 кубических метров. Мы всего лишь можем там 500 ватт передать тепла, и в принципе ничего критичного. 0,2 паскаля сопротивления, 3 паскаля. Я напоминаю, что мы всего, как только превысим сопротивление в 100 паскаль, система вообще работать перестанет. Ну, грубо 30 метров, там, ну я грубо. Тут вообще непонятно сколько, очень много, то есть никаких проблем. Но мизерная мощность. А теперь рассмотрим реальную ситуацию. У меня, например, магистраль, там в сумме 16, тут еще там 6, наверное, ну то есть там больше 20 метров длины. И нам надо передать не меньше 1,5 киловатт-час энергии, соответственно 300 кубических метров у нас объем перекачиваемого воздуха, это реальная цифра. И мы смотрим, при 300 кубических метрах у нас 4 паскаля сопротивления 150-ки, 30 паскаль сотки. Что это означает? Всего лишь 3 метра вот этого воздуховода, все, у нас никаких 300 уже кубов не будет, у нас на выходе будет там еле-еле дуть, все, мертвая система. Ну, здесь 4, фактически у меня вот как раз 80 делим на 4, 20 метров, то есть соответствует сопротивлению. То есть, по сути говоря,
Ни в коем случае нельзя заужать выходящие патрубки. Здесь в частности 150 диаметр. Его нельзя заужать ни в коем случае. Если мы не можем физически проложить, более того, если мы здесь, например, длинная магистраль куда-то далеко отводим, можно использовать 200-ку, мы внутренний диаметр имеем в виду, а затем сделать отвод, например, 2-3 отвода по 150 диаметров. Никаких проблем. Или, если у нас не помещается под потолком 150-ка, пожалуйста, проложите параллельно 2-3 воздуховода диаметром 100. Ну именно 2-3. Об экономии денег здесь уже вообще речь не идет. Речь идет о работоспособности системы. Потому что, уменьшая сечение в 2,2 раза, мы фактически иногда на порядок увеличиваем сечение, а здесь сопротивление увеличиваем на порядок. Есть специальные диаграммы, по которым это все можно определить. Значит, вот что касается воздуховодов прокладки. Надо еще помнить, что гибкие воздуховоды, в отличие от жестких, то есть жестким на самом деле тяжелее работать, соединения, все это достаточно сложно, надо иметь большой опыт. Но они обладают минимальным сопротивлением, минимальным шумом, то есть это идеальная ситуация. Они не дешевы, к слову. Гибкие воздуховоды тоже как бы хорошего качества, недешевые, мы говорим о полностью не горючих, то есть которые до 250 градусов могут выдержать, где возможен компромисс, я потом скажу. И здесь важна растяжка, они растягиваются в струну при установке, это надо помнить. Если вы их не растянете, забудьте про вот эти все сопротивления, грубо говоря, метром они поставляются, гибкие воздуховоды, они 10 метров прессуются в один. Вот если его не раскрыть, то он вообще затыкает выход. То есть не натянутый воздуховод работать не будет. Там надо опыт в прокладке. То есть надо все очень аккуратно распределять. Все эти воздуховоды герметизируются, то есть используются различные термостойкие ленты, хомуты соединительные. То есть все это делается максимально герметично, насколько можно. И теплоизоляция. Особенно это актуально, если проходит по горючим конструкциям. Какие-то потолки деревянные, балки, стропильная система. И плюс, если это на чердаке система проходит, то все это теплопотери, то есть все тепло вы можете оставить там же на чердаке, а не в доме. Поэтому крайне важно тщательная теплоизоляция всей этой системы, практически от старта до финиша. Вот основное по разводке воздуха, по устройству, по температурам сопротивления. Что касается безопасности. Здесь надо помнить, что данная система все-таки это, так скажем, высокотемпературная система механическая. К ней подключено питание, электричество, соответственно, все должно быть изолировано. Если это какие-то помещения, где повышенная может быть влажность и так далее, например, чердак, это, соответственно, защита всех розеток, всех соединений от попадания влаги. Заземление обязательно, питание, потому что, не дай бог, тронете руками и прибьет просто. Вот. И пожарная безопасность. В идеале, когда все воздуховоды, все патрубки, тройники, анимостаты, все выполнено из металла. Изоляция, соответственно, не горючего типа, минеральная вата. Вот. Все сами воздуховоды чаще всего алюминиевые или что-то сходное с ними. Если жесткие, это там оцинкованные, например. Это, во-первых, бережет от нагрева, потому что у печи не так актуально, я сейчас отступление это сделаю, а у камина там все очень-очень опасно, поэтому никаких там компромиссов в принципе быть не может. Вот. Хорошая система, чтобы вы понимали, эти оконечные устройства могут стоить там долларов по 10, воздуховоды долларов по 10 за погонный метр, очень, такого премиального качества. Диапазон цен вентиляторов может быть где-то от 100 до 500 долларов, в среднем там 300 хорошего качества каминный вентилятор. То есть, по сути говоря, дешевле долларов 400-500 вы хорошую систему для камина особенно не соберете. Как сэкономить, опять же, я сейчас этого коснусь. И безопасность – это изоляция всех этих элементов, для того, чтобы проходящие воздуховоды где-то под горючими потолками, по стропильной системе случайно не передали тепло на горючие конструкции. Это первый момент, но это обычная эксплуатация. Существует еще аварийная. Тьфу-тьфу-тьфу, не дай бог, произошел какой-то пожар или что-то попало горючее в воздуховод.
они должны сопротивляться горению, то есть не должно быть такого, что пламя мгновенно распространилось по вентиляционной системе и там все вспыхнуло еще лучше, чем если не было этой разводки. То есть если эти все элементы не горючие, то какое-то небольшое распространение огня будет по сути остановлено. Про это надо обязательно помнить, это вопрос жизни. Ну и напоследок коснемся, собственно говоря, экономической составляющей. Естественно, сравнивать такого рода разводки надо с, например, у вас есть альтернатива. Электровентилятор поставить, в розетку его вставить, он будет дуть, и будет вам счастье, никаких проблем. И вы имеете уже печь на объекте, то есть это не то, что там альтернатива, покупать печь или нет. Ну, поверьте, тут никаких альтернатив нет. А, к примеру, помещение достаточно удалено, и вы физически не можете его нагреть печью. Ну, не получается. Например, комната, коридор, еще комната. Процесс очень длителен или неэффективен. И вы рассматриваете вариант купить какой-то там конвектор, поставить маломощный. Вот, к примеру, даже берем какой-то мизер, там 500 ватт вам. Ну или, ладно, уже более там что-то крупное помещение, там большая комната. Вот, до 1,5 киловатт вам надо туда сбросить, там киловатт-1,5. И вы рассматриваете вариант, то ли китайский тепловентилятор, или какой-то масляный радиатор, там этот самый инфракрасный повесить, не суть важно. Он все равно потребляет электричество, чудес не бывает. И вы платите. У нас в Республике Беларусь сейчас, дай бог мне памяти, 8 центов, по-моему, где-то стоит киловатт-час энергии. Ну, мы не берем какие-то там тарифы, которые непонятно кто за них платит, видимо я только из другого кармана, вот, которые государство датирует и так далее. Вот, за счет налогов, соответственно, других граждан. Вот. И, то есть чудеса экономики, скажем так. Мы берем какой-то экономически обоснованный тариф, который действительно соответствует затратам. К слову, в Европе тоже порядок такой же, где-то, по-моему, 8-10 центов стоит киловатт-час электроэнергии. К этому надо быть готовым. Вот. И вот обогрев, то есть у вас уже имеется печка, вы делаете разводку. По сути, вы вкладываете деньги только в саму систему разводки. Максимальную границу цены мы уже обозначили, там 400-500 долларов, там довольно крутая разводка, такого типа, как у меня сделана, дороже она стоить не будет, скорее всего. Вот. По минимуму, как сэкономить, опять же скажу. Итого, что у нас получается? Например, представим, что вы постоянно проживаете в доме, месяц, к примеру. Вот у вас условно этот конвектор, вы заметили, что когда вы его ставите для проживания, вам надо 1,5 киловаттный, его надо то включать, то выключать, то есть он автоматически срабатывает, термостат и работает 50% дня. То есть, например, сутки, 24 часа, соответственно 12 часов он работает. Мы умножаем на мощность, которую он якобы отдает, 1,5 киловатта, значит 18 киловатт-часов в сутки, соответственно умножить на 0,08, $1,5, да? Да, $1,5 получается у нас уходит. То есть $1,5 вы будете за электричество платить. Но это один день. Теперь мы умножаем на 30 и получаем, грубо там, $45 примерно. То есть $45 в месяц вам придется потратить на дополнительное, вот в отпуск вы выехали на дачу и в этой комнате проживаете, а основную часть, там большую комнату, например, какую-нибудь смежную, отапливаете печью. И по итогу в конце месяца вы радостно свои $45 законно заработанных понесете и отдадите государству за электричество. И все дальше просто. Если ваша система какую-то фантастическую вы решили там все создать за $1000, там, с клапанами, глушителями и непонятно чем, электроникой и так далее, и вбухали в нее 1000, то я не уверен, что вот это того стоило. А если вы любите на даче проводить много времени, вы много пользуетесь, то есть вот месячное такое использование, это для вас совершенно реальность. При этом вы сделали простую систему, я расскажу, как ее сделать, грубо там, даже в $100 и даже меньше можно при некоторой сноровке уложиться, то вы буквально за один сезон эту систему окупите. Все равно печь у вас работает. Вот и все. Вот так рассчитывается экономическая целесообразность для каждого конкретного заказчика. Значит, вопрос экономии. Значит, про камин сразу забыли, никакой экономии нет и не будет. Это, скажем, высокотемпературный прибор, и там доэкономитесь до пожара в доме. Что с печью? 45 градусов на потолке. Я вам могу сказать из своего опыта, что если
я не знаю, какое-то совсем скучное помещение. Очень мощная печь, избыточно, то есть вы там на принцип пошли, хотите зажариться. Это вот в парной, я вам даже скажу, в парной у вас под потолком, ну, редко бывает больше 90 градусов. Мы не берем там столеваров, которые при 140 парятся, ну, 90 градусов под потолком. Это в парной. Представьте, что мы из парной отбираем воздух. Но это как бы это нежилое помещение. Для жилых эту цифру максимум можно поднять градусов до, там, не знаю, 60 здесь. Все, это потолок. Так вот, материалов, которые выдерживают уже не 150-250, а 60, намного больше. Я скажу вам больше, большинство пластиков типа АБС и так далее, из которых делают воздуховоды, вот, например, вот, и да и вот этот анимостат, он тоже из пластика. По сути, он может быть применен с некоторыми оговорками. Надо убедиться, что материалы, которые вы применяете, выдерживают минимум 60-70 градусов. Естественно, это все под вашу ответственность, потому что, например, при распространении пожара, да, будет проблема однозначно. То есть от этого никуда не уйдешь. И воздуховоды есть, например, которые применяются для кондиционеров. Они выдерживают там не 250 градусов, например, у них 150 рабочие. Ну, ниже нежелательно применять, потому что есть совсем уже воздуховоды, там, которые только до 70 рассчитаны. Ну, тут вы смотрите сами по ситуации. Вот. В любом случае можно использовать элементы вот здесь. Все эти элементы, они могут быть, скажем, рассчитаны на меньшую температуру. Хотя я сторонник ориентироваться все-таки на температуры там ближе к 70-90 градусам, чтобы эти компоненты выдерживали. Например, заборная решетка здесь можно поставить металлическую, а выходные анимостаты пластиковые. Если особенно нету ни запаха, ничего, хорошие качественные пластики, они там выдерживают не меньше 70 градусов, что в системах кондиционирования, подогрева воздуха возможны температуры порядка 50. Вот. Далее вентилятор. Если коснуться вентиляторов, ну здесь, значит, вентиляторы вообще в принципе, ну, бывают условно там двух типов. Это центробежные и осевые. Ну, осевой это вот, к слову, вот осевой вентилятор. Центробежный это как, грубо как улитка выглядит. Вот. То есть вот здесь как раз центробежного типа вентилятор. Они характеризуются тем, что они могут большое аэродинамическое сопротивление преодолевать. То есть, например, 100 или 80 паскаль для них не является такой условной проблемой. А, например, осевые вентиляторы, или вот, я вам покажу, вот осевой вентилятор, например. То есть обычный вот в санузле, который ставится. У них неплохая может быть производительность, она может быть 100 кубов легко, ну есть какие-то полупромышленные там кубов, наверное, до 200-300. Вот. Но они, скажем так, преодолевают малое аэродинамическое сопротивление. То есть у них вот эта цифра, где они уже перестанут работать, будет 50, например, или 40 паскаль. А более-менее нормальная, которую они могут преодолевать, 10-15. То есть что мы можем сделать? Например, у нас стоит печь в этом помещении, и мы передаем в смежное, то есть у нас прямо за стеной помещение, куда надо передать тепло. Понятно, что можно сделать естественную вентиляцию, то есть поставить сверху решетку, снизу, и будет воздух холодный выдавливать, теплый будет выдавливать холодный воздух, но как бы система будет работать медленнее. Если там большое помещение, сравнимое по площади с первым, то это может долгий процесс быть. Мы можем вот такого типа вентилятора использовать. Не обязательно этот, это как бы просто я вам показываю как вариант. Они есть довольно малошумные, то есть с минимальным уровнем шума, высокой производительности, то есть там 100-150 кубических метров, ну меньше 100 выбирать в принципе не советую, даже с какой-то автоматикой, которая по температуре включается. Надо убедиться, что они выдерживают, то есть температура под потолком, если у вас там не превышает 50-55, то все вентиляторы практически ее выдерживают. Уже граница где-то на 60, где может срабатывать защита или пластик, в принципе, ну хотя сам пластик где-то при 90 начинает повреждаться от АБС, из которых чаще всего сделаны такие корпуса. Поэтому что мы удешевляем? Мы можем сделать простенькую разводку, то есть из-под потолка, либо просто в смежное помещение сбросить вот такой вот штукой в соседнее, либо сделать такую же систему, но здесь у вас будет установлен обычный вентилятор,
или центробежный, там, ну, скорее всего, центробежный, но более дешевый, который там долларов 30-40 стоит, производительностью, там, я не знаю, 200-300 кубических метров, более дешевые воздуховоды, анимостаты, там, скажем, на выходе пластиковые и так далее. И за счет этого вы бюджет свой жмете, там, например, до $100, к примеру. Но это только компромисс возможен для печей, где действительно низкие температуры. По сути, это обычную вентиляцию вы в доме организуете. Все. Потому что температура под потолком 45, да, такое возможно даже в обычном жилом доме, там, не знаю, перегрелась крыша, солнце светило, еще что-то, печка перетоплена. То есть это не катастрофа. Вот это, скажем, резервы для экономии. Но это, естественно, все вы под себя сами считаете, смотрите, надо вам экономить, не надо, исходя из вот экономической целесообразности, то есть альтернативных способов отопления этих помещений. Я надеюсь, что основные моменты я вам раскрыл. Если какие-то еще дополнительные вопросы появятся, ну, их можно осветить отдельно. Просто я и так, наверное, затянул там конски 5-минутное видео, наверное, на час. Но, тем не менее, я надеюсь, вы хотя бы поняли основные принципы, как это работает и, что самое главное, что, собственно, с этого можно получить. То есть, каков выхлоп, как говорят, со всего этого. То есть, во что вы вбухали деньги и что вы на выходе получите. Каминные разводки, я, может быть, еще отдельно, там, более подробно на них остановлюсь. Но, по сути, отличаются они, там есть много нюансов, как забирается воздух, откуда забирается и так далее. Но основное – это мощности. Камины в основном просто позволяют сделать более мощную разводку, больше сбросить тепла. Печи меньше сбросить тепла. Но для печей не стоит задача одной печью отапливать гигантские какие-то дома. Нам стоит задача просто распределить равномерно воздух, как у меня в доме. Здесь я пусть нагрел 25-28 градусов, 150 кубов, а остальной дом, 100 квадратов, соответственно, в районе 300 кубов, я нагрел до температуры там 20-21. То есть я могу спокойно отапливать свой дом, если у меня откажет газовый котел или произойдет неизвестно что. Вот на этом я и хотел заострить внимание. Ну, я надеюсь, в целом все понятно. Ну, я надеюсь, вторая часть теоретическая, я на все ваши вопросы ответил, которые могли у вас возникнуть. Если это нет, ну, вы можете либо в комментариях их задавать, либо приходить лично в магазин, я проконсультирую без проблем. Ну, я все-таки надеюсь, что я снял, скажем так, потребность в информации про разводку теплого воздуха, тем более от печей. Всего хорошего, до свидания.